Слава нашему Богу, Святому, слава нашему Отцу Небесному. Да воздадут все, кто познал Бога и Ему славу. И благодаря этому познанию поклонятся Богу все. Я сегодня отдыхала после ночной смены, и ангел назвал мне 16.30. Ну, я вошла в эфир в это время, чтобы говорить о любви. Я получила такое откровение. Говорить о любви. Ну, у меня только мысль о любви Божьей. Больше ни другой истины нету на данный момент. Так всякое дерево доброе приносит и плоды добрые, а худое дерево приносит и плоды худые. Матфея, 7 глава, 17 стих. Если мы любим людей, то, конечно, мы будем для них жертвовать. Каждый жертвует тем, что ему не жалко. Настоящая любовь это жертвовать тем, к чему привязалось сердце. Мое мнение, что мы не можем любить просто так. Мы любим только тогда, когда наше сердце наполняется. Поэтому я учу людей молиться. И я понимаю, что тот, кто молится, тот, кто пребывает в истине. Тот наполняется духом любви и делает добр, добрые дела. Поэтому дерево худое ⁇ это сухое дерево, которое вообще не приносит плодов. Но тут пишется худое. Дерево приносит и плоды худые. Значит... В принципе, какие-то плоды есть, но они худые. У таких худых деревьев. Ну да. Для меня худое дерево это то дерево, ну, образно говоря, человек, который делает беззаконие. Он тоже приносит какие-то плоды, да? Они тоже могут делать добро. Но если он наворовал, то это добро это худой плод, который не имеет вечности. Да, послушала я сегодня Марка, когда пришла с работы, и вот продолжила слушать Марка, седьмая глава, и подумала, Господи, насколько велико Твое Слово. И истина существует река. Когда Иисус пришел, Он учил людей любить, и Он показывал, что вот вы соблюдаете законы, которые сами придумали. И требуйте от людей исполнения этих законов. Но то, что научает любить, вы почему-то этим не занимаетесь. Вот. А вы говорите, кто скажет о цели матери Корван. Мне удивило это слово. То есть дар Богу. А мы, я говорю сейчас по Корану. Корван это дар богу я не знаю с какого-то языка это слово карван и э, дело в том что священное приношение в храм храмовая сокровищница вот. и поэтому я утверждаю что коран нужно цитировать потому что через слово бог очень много говорит а вы говорите, кто скажет отцу или матери Карван, то есть дар Богу, то чем бы ты от меня пользовался, понимаете, да, о чем я говорю. То есть э, для Бога есть какие-то э, уровни, то есть есть э, ценности, да, получается, что мать и отец это ценно для человека и для Бога тоже тому вы уже попускаете ничего не делать для отца своего или матери своей, устраняя Слово Божие преданием вашим, которое вы установили. Вот. И делайте многое всему подобного. Вот. И призвав весь народ, говорил им, слушайте меня все и разумеете, ничто входящее в человека извне не может искренить его, но что исходит из него, то оскверняет человека. Если кто имеет уши, слышит, да слышит. Ну, я уже долго рассуждаю о том, как можно словом перевернуть отношения с людьми. Одним словом, кого-то обидеть, зацепить и долго еще налаживать отношения. Вот. Ну, конечно, для того, чтобы прощать, нужно пребывать в прощать, миловать и оправдать человека. Но все-таки, вы понимаете, э, можно по этим словам понять, кто как к тебе относится. Вот. И в этом тоже печаль. Но я просто хочу сказать, сколько в церквях сейчас введено всяких преданий, из-за которых нарушаются отношения да, в, семье, той же семье. И как мне было объяснять людям элементарные вещи, ту же самую субботу. И говорю, это слово Божие мучит. Еще... А люди цитируют предания, да, кто отдыхал в воскресенье. И это знак для нас, как человек э, любит что-то меня делать по-своему. Бесы его контролируют или у него такое сердце делать наперекор. Ну да, сердца наши именно такие, делать наперекор. Это я уже заметила. Даже делаешь комплимент человеку по поводу его какой-то порядочности, что человек это раздражает. Вы заметили это? Что многие не любят, когда их хвалят. Вот то есть остается только шутить. Я понимаю, в этом тоже любовь с юмором поднять настроение. Вот. Э, иногда даже э, нарушая какие-то элементарные приличия. Но вернемся к тому, что же Бог говорит через Коран. Вот. Но я опять вернулась к второй суре корова. Я считаю, что здесь очень много. Наибольшая очень это сура. И вот опять открывается мне 159 аят. Воистину тех, которые скрывают неспосланное нами ясное знамение и верное руководство после того, как мы разъяснили это людям в Писании, проклянет Аллах и прокляну... проклинающие, за исключением тех, которые раскаялись исправили содеянное и стали разъяснять истину. Понимаете? Это описание. Писание это все и Тора, Евангелие, э, Пророки. все это описание. И если кто, кто взял уста Слова Божия, скрывает информацию, которую он получил, то он проклят. Проклят, проклят его Бог Аллах. И исключение составляют те, которые раскаялись, исправили соединение и стали разъяснять истину. То есть делали беззаконие, э, скрывали и стали... Понимали информацию при, не при, ну, или принимали, но боялись говорить об этом. Вот. Но сейчас нужно каяться. Если открывается истина, то Бог принимающий покаяние милосердный. То есть это очень опасно. Дальше идет речь даже об огне. Те, кто будет скрывать истину, э, будут, э, когда те, за кем следовали, отрекутся от тех, кто следовал за ними и увидят мучение свя и связи между ними оборвутся. То есть идет речь о священниках, за кем следовали, ходили в церковь, слушали, э, так сказать, священников, да? а они, оказывается, говорили неправду. Вот и, э, и когда те, за кем следовали, отрекутся от тех, кто следовал за ними, увидят мучение связи между ними бороться. Да. Те, которые следовали за другими, скажут, если бы у нас был еще один шанс, то мы отреклись бы от них, подобно тому, как они отреклись от нас. Кстати, тут э, все-таки речь идет о тех, кто вел за собой людей, а не отреклись от тех, кто за ним следовал. Каким образом можно отречься от тех, кто за ним следовал? Но ну, тут, конечно, надо еще искать, потому что мы, конечно, в ответе за людей, но если они не делают, нарушают заповеди, то уже ответственность снимается. Таким же образом, Аллах покажет э, им их деяния, чтобы это опечалило их. Они никогда не выйдут из огня. Да. Вот. Воистину, те, которые скрывают несправедливое Аллахом в Писании и покупают за это малую цену, я вот эту формулирую не могу понять покупается это малую цену как это можно покупать цен наполняет свои животы огнем скрывает неспосланное аллахом писание понимаете на каком опасном пути становятся люди которые получают откровение но им это не нравится они молчат понимаете ему готовы на мучительное страдание в день воскресенья. Воистину те, которые скрывают неспосланные Аллахом Писание, Богом Писание, вообще все, что получает И покупают за это малую цену. То есть есть в Евангелии такое будет говорить, что сила ушам людей. Понимаете? То есть для чего это? Для того, чтобы люди приходили и платили им деньги. Понимаете? Наполнить свои животы огнем. Такое проклятие. Животы огнем. Аллах не станет говорить с ними день воскресенья, не очистит их, и мы готовы на мы от страдание. Ну вот, яркий пример. Посмотрите, сколько у меня подписчиков, посмотрите, сколько у меня просмотров. Люди прямо меня отключают, отписываются. Многие отписались. был такой период, что отписывались просто. И я не ищу устам, потому что я говорю истину. Но я говорю по Писанию. Горе беременным, кормящимся сами в те дни. И так далее. Они купили заблуждение за верное руководство и мучение за прощение. Насколько же они готовы терпеть огонь? Это потому, что Аллах не спасал Писание с истиной. А те, которые спорят относительно Писания, находятся в полном разладе с истинной. Благочестие состоит не в том, чтобы вы обращали ваши лица на восток и запах, но благочестив тот, кто уверовал Аллаха в последний день и ангелов, писаний, пророков, кто раздавал имущество, несмотря на свою любовь к нему, родственникам, сиротам, бедным, путникам и просящим, расходовал его на освобождение рабов, совершал намаз, выплачивал закят, соблюдал договора, после их заключения проявлял терпение в нужде, при болезни и во время сражения. Во время сражения. Таковы те, которые правдивы, таковы богобоязненные. Вот те, которые уверовали, вам предписано возмездие за убитых. Свободный за свободного, раб за раба, женщина за женщину. Если же убийца прощен своим братом, то следует поступать, поступить по справедливости и платить ему выкуп надлежащим образом. Таково облегчение от вашего Господа и милость. А кто приступит границу дозволенного, после этого того постигнуть мучительные страдания. Ну вот, люди на войне, да? Что делать? Надо защищаться. Мне папа говорит, пойдете воевать, и ты или а, и Аня, мы, мы военнообязаны. вот, не стоит стрессопас. Но я говорю, я, я верующий не имею, не имею права убивать. А папа говорит, ну будешь медсестрой, помогать раненым. А вот, ну, я, конечно, считаю, что ответственно за эту землю и надеюсь, что Бог не допустит войны на земле больше. Я не знаю, как это он будет делать, единственное, что буду удивляться, если люди будут удивляться или обвинять меня в том, что я виновата в чьих-то смертях. Я буду очень удивляться. Вот. Э -э -э, потому что Бог долго терпел. Очень долго. И Богу очень дорога смерть его детей. Поэтому, если вы будете придать ко мне какие-то претензии, то я скажу, а если Бог хочет, чтобы я жила, или жили те, кто воскреснет, то в чем моя вина? Да, вот я уже говорила, кто собирается убирать, убивать, э, где я уже читала в Коране, что две, два месяца поста, готовьтесь, вы убийцы, чтобы спасти ваши души, два месяца поста. И будете спасены, иначе нет, нет прощения убийцам. А ангелам Бог дал да, власть сейчас на земле. А ангелы сейчас... И написано, что ангелы не благовествуют, но ангелы убирают беззаконник. вот такая правда. Она сложная для восприятия, но кроткая на цели земли. Что я могу сказать? У меня звучит увы, но. Увы, увы, Будем